Всем привет! Сегодня на обзоре вот такой вот замечательный фонарик. Что сказать? Фонарь написан 20 тысяч вольт. Из название названия Полис. Примерно такая так, так, как и шокер, но только это обычный фонарь. Значит, что у нас имеется? Сам фонарь. В комплект с ними шло еще вот, так, вот такое вот зарядное устройство, чтобы заряжать аккумуляторы. Пытается от 4,5 вольт. С помощью вот такого... Ну, зараз... Одну секунду. С помощью вот такого вот кассетника малого, маленького. Для 4... Извиняюсь, для трех мини пальчик батарейка типа 3А. То есть тот напряжение 4 четыре с половиной вольт он может пытаться ну или также он может пытаться вот или же от аккумулятора 18650 так вот у нас наш аккумуляторчик 18650 650 если кому видно извиняюсь за некачественное видео так что про него рассказать фонарь имея э, фонарик может фокусировать свет то есть может быть имеется колечко такая маленькая резиновая так как фонарь должен быть водонепроницаемый. Так, сейчас. Ну и еще купил про запасы таки один аккумулятор. Тоже, если видно, 18650. Стоит он примерно такой фонарь. Ну, где-то Это 150-120 гривень. Так, давайте подивимось, як... Так, оце вот это колечко це это у нас регулятор, ну, фокусировка. Вот, к примеру, це у нас самый яркий. Пожалуйста, мы прокручиваем его и бачим, что наше пятно цвета то увеличивается, то уменьшается. Так, это у нас самый слабый. Это у нас сигнал стробоскоп. Ну и это у нас уже как бы самый яркий. Что интересно сказать, я его трохи потестировал. Зараз знову вулиці ще день, время тільки півдругого. Зараз я в этом відео постараюся засняти як він світить, а ввечері постараюся виложити відео, як він буде світити в, в темноті. Так що ставимо на паузу і зараз продовжимо. І так починаємо невеликий тест. Основна хочу сказати, що основний тест цього фонаря буде проведен, проведен вечором. І так починаємо. Якщо не шабаюсь, яркий, да, ось найслабийший стробоскоп. И самый яркий так регулирую э, фокусируем наш свет так как нам надо кстати заранее хочу сказать что тут можно фокусировать цвет ось если продавиться то видно якийсь силуэт чуть цвета каким-то иероглифом Прошу прощения за некачественную съемку видео. Що, що, що хотілося б сказать? Значить, ну фонарь мене дуже-дуже дуже сильно порадовал. Фонарь интересный. Ну такий невеликий и не маленький. Средних размеров. Ну і що хотілося б сказати по поводу цього фонарика. Якби хто думає такий брати, беріть, не ну, Беріть, не пожалієте. Фонаря цього хватає надовго. Акумулятори до такого фонаря продаються. Кругом почти можна сказати, щоб... Так что, если сдохну... А тут стоит аккумулятор, самый хуже из усых. Я продавца спрашивал, он сказал, что есть и подороже аккумулятор, и дольше держит емкость, потому что с таким фонарям аккумуляторы идут, как бы, ну, не совсем хорошего качества. То есть буквально, ну, какие-то там не знаю, месяцев 5-4 он побудет и все. И он просто его надо менять, все, потому что он не держит свою емкость. Всем, кто был на канале, подписываю, спасибо. Всем, кто это видео, делитесь с ним друзьями. Всем пока.